Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бисмиллах. Альхамдулиллах. Вассалату вассаляму аля расулиллах. Положение людей в судный день, а именно положение тех верующих мусульман, которые пренебрегали грехами, которые совершали запретное. И мы с вами последний хадис, который вспоминали, это группа людей, с которыми Аллах не будет разговаривать в судный день, на которых Он даже и не посмотрит, и не очистит их от грехов. И мы говорили, что это блудливый старик, то есть это пожилой человек, который не может отказаться от зина, это лживый правитель и горделивый бедняк, да? Хотя вот ему и гордиться нечем, но он проявляет высокомерие. Также в хадисе говорится, что на троих Аллах не посмотрит в судный день. Это непочтительный сын, то есть человек, который не проявляет благочестие к своим родителям. Это женщина, подражающая мужчинам, хотя Аллах женщине дал свои качества, свои особенности, свою красоту, да? Но она старается быть похожим на мужчин. Или же мужчина, имея свои особенности, свои качества, старается быть похожим на женщин. И третий – это даюth. Даюth – это тот мужчина, которого можно ли назвать мужчиной, да, который не знает, что такое ревность. То есть ревность по отношению к жене, ревность по отношению к тем женщинам, которые живут под его опекой. То есть любой там мужчина может приехать, собрать там его дочку, да, он даже не спросит, это кто, или там может подойти, обнять его жену, поцеловать, как сегодня это многие делают, да, а у него в сердце никакой ревности от этого нет. Вот этот человек даюс, то есть ему нет места в раю. То есть получается, ля ядхулуль джанната даюс, даже есть хадис, что даюс не зайдет в рай. Но здесь речь идет в рай с праведниками. То есть он обязательно понесет наказание в судный день. Также хадис от Абу Хурайра, где посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что поистине Аллах не посмотрит в судный день на того, кто совершит половой акт со своей женой в задний проход. То есть это один из запретов, который приходит в исламе, и это запрет, которого должны остерегаться верующие. Идем дальше. Следующая группа людей – это те, которые погружаются, не просто живут, да, а погружаются в наслаждение этого мира. То есть он живет ради наслаждения этого мира, он погружается в роскошь, и таким людям в судный день придется очень тяжко. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, как-то сказал одному из своих сподвижников: избавь нас от своей отрыжки. То есть, когда кто-то нас досыта поел, да, и рыгнул, вот пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: избавь нас от этой отрыжки. Ибо самый сытый в этом мире будет дольше всех голодать в судный день. Самый сытый в этом мире будет дольше всех голодать в судный день. Этот хадис в сборниках имама Тирмизи, Ибн Маджи и Аль-Хаким. И вот посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что самые богатые люди, у которых мирских благ было вдоволь, то есть они просто жили ради богатства. То есть здесь нельзя понимать, что ислам запрещает богатство, ислам запрещает имущество, да, об этом мы сейчас еще поговорим, иншаллах, хадисы приведем. Но человек живет
ради наслаждения. Человек купается в роскоши. И все, что его беспокоит, это как бы найти там новые развлечения, новую роскошь, да, и никак не делится с тем, что Аллах Тааля ему дает. И вот Абу Зар, ради Аллаху анху, передает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, этот хадис в сборниках имама Бухари и Муслим: поистине богатые в этом мире в судный день будут бедными, кроме тех, вот здесь есть исключение, кроме тех, кому Аллах даровал богатство, и кто тратил свое богатство направо и налево, вперед и назад, употребляя его на благие дела. То есть, если Аллах дал тебе богатство, открыл перед тобой врата земных богатств, то нигде не говорится, что нужно отказаться от них. Да? Аллах Тааля тебе дает, ну, Аллах тебе дал голову, разум, Аллах дал тебе талант организовать какой-то бизнес, какое-то дело, и альхамдулилля, все у тебя пошло. Это все халяль, все. Аллах Тааля не говорит тебе, отказывайся от этого, да? Ой, мне лишнего там не надо, это твое халяльное, но ты должен делиться. То есть богатство самой целью в исламе быть не может. Хотя, да, богатство, мы об этом и в хутбе говорили, что богатство, Аллах сказал, что это есть основа жизни человека. Поэтому Аллах запретил передавать свое имущество глупцам. Аят есть. «Валя туссуфахаа амвалякум». То есть не передавайте свое имущество каким-то глупцам. Или там слишком умным, как там то вот Финика организовал, да, и который думает, что все глупцы, ну, хотя все попались под это, да. Столько бородатых мусульман ко мне приходило: хазрат, ну, вот халяль, не халяль, да, что делать, там, 1% день, это же много, да, работать не надо, машаллах. Дал, и все, кто-то там пашет, вот, и тебе каждый день 1% дает. Это же глупость, как бы, ну, с нашей стороны, верить в эти сказки. Еще Мавроди еще не так давно был, так ведь вот, поэтому Аллах дал тебе, но этим надо делиться. То есть богатство не сама цель, а путь к достижению цели. Для чего тебе Аллах дает богатство? Ну, выше положенного в 3 раза кушать, ну, не получится, да? Выше положенного, ну, вот у меня 3 рубашки, сразу 3 рубашки, ну, носить невозможно, вот только 1 рубашку, да, смог. И брюки там 3 штуки не получится. И на одной машине, наверное, все приехали, да? Все равно 2 машины, они же там остались дома. Ну, завтра на 2, но все равно только на 1. То есть ног не хватит на 2 коня. Вот поэтому, то есть никто не говорит, что нужно от этого отказаться. Но мы должны понять, что это путь к раю. Ты должен расходовать на пути Аллаха. Ты должен зарабатывать не только для того, чтобы там лучше всех кушать, лучше всех там жить. Нет, надо расходовать на пути Аллаха. Нужно расходовать. Вот, кто тратил богатство направо и налево. То есть это не тот, кто раздавал налево и направо. Нет, это тот, который использовал это богатство в благих делах. Он помог какой-то нуждающейся семье. Он здесь помог в строительстве мечети. Там помог там, купить какое-то оборудование в какую-то больницу. Здесь помог на операцию. Здесь там этому, тому помог. Вот поэтому, альхамдулилля. А если бы этого не было, богатства, как бы он помогал? Поэтому, употребляя, то есть используя его богатство на благие дела. На благие дела. Поэтому, к сожалению, многие люди, которые живут вот только желанием побольше урвать в этой жизни, да, у них не остается времени на благие дела. Многие люди, когда их начинаешь призывать к молитве, да, у них самая большая причина: да мне работать надо. Я говорю: так вот мы бездельники, уж молимся, ладно. Вы тут все прилежные, такие старательные, работаете, да. Ну, это так не бывает. Или там спрашиваешь, как ты, машаллах, ты же постишься, наверное, ты же татарин, мусульманин, да. Так мне же работать надо, хазрат. Ну, я уже бездельник, пощусь, поэтому что. Вот у нас только бездельников там на заводах работают, да, братья, постятся, а он вот работающий. Ну, так не бывает. Поэтому
к сожалению, вот у таких людей мало благих дел. Мало благих дел. И Абу Зар также передает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: тех, у кого было больше всего мирских благ, судный день ожидает самое низкое положение. Кроме тех, кто тратил приобретенное дозволенным способом богатство свое так, так и так. То есть пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, перечислял. Вот поэтому, дорогие братья, богатство для кого-то, оно вернется очень большими трудностями, страшными трудностями в судный день. Потому что, во-первых, каждый будет отвечать за свое богатство. Откуда он это все? Пророк сказал: «Ля тазулю кадама абдин яумаль кияма», то есть даже не сдвинется стопа раба в судный день, даже с места не сдвинется, пока он не будет спрошен о 4 вещах. И здесь идет о богатстве. Откуда он это все приобрел? Это первый момент. И куда он это все потратил. Поэтому каждый будем отвечать. И есть хадисы, которые говорится, что когда нуждающиеся, Аллах их отправит в рай, еще 500 лет будут стоять богатые и будут ждать, что будут отвечать за свои богатства. Поэтому каждый будет нести ответственность за то, как он это все приобрел и куда он это все потратил. Но это ни в коем случае не говорит о том, что нужно отказываться. Поэтому, если ты можешь, вот как я у одного брата спрашиваю, я говорю: ну что ты бездельничаешь там? Хотя я знаю, он такой умный, машаллах, весь такой талантливый, за что не берется там, альхамдулилля, получается у него что-то. Я говорю: а что ты? А что, Хазрат, у меня работа идет, там деньги капают, там все, мне хватает. Я говорю: ну сколько у тебя там капает, скажи. 1200, наверное. Я говорю: а давай, говорю, сможешь вот 400 тысяч зарабатывать, не 200. Он такой: не знаю, наверное. Что-то такой цели не ставил, мне жена не жалуется, все, дети там, все довольны. Я говорю: 200 мне будешь отдавать. Не, в смысле, мечети будешь отдавать, мадресе будешь отдавать. То есть, если ты можешь больше, так сделай больше, субханаллах. Только поставь себе цель. Цель не такую, чтобы там, сегодня у меня там куртка за 20 тысяч, а завтра пусть будет за 50 или за 100, да? Или костюм там, сегодня я за 40 тысяч, там, а завтра 80. Хотя человек, который зарабатывает много, ему нельзя дешевый костюм носить. Это целая тема, которую можно долго говорить, иншаллах, в будущем. Поэтому, если Аллах тебе дал силы, если Аллах тебе дал возможность, талант, работай, бисмилля. Жизнь проходит. Сколько тебе Аллах дал, ты же не знаешь. Поэтому, дорогие братья, кому 200 хватит, давайте 400, а 200 сюда, иншаллах. И вот хочу вспомнить Абу Хурейру слова Абу Хурейры, машаллах. Это как раз про роскошь. Он сказал такие прекрасные слова. Абу Хурейра, радийаллаху анху, сказал: богатые люди живут в богатых дворцах, но мы тоже живем не на улице. То есть у него же тоже есть дом, хотя это не дворец, да? Богатые люди одевают богатые одежды, но мы тоже ходим не голыми. То есть мы тоже одеваемся. Богатые люди ездят на богатых конях, но мы тоже пешком не ходим. То есть конь у меня тоже есть, да? Но в чем же разница тогда между богатыми и нами? А говорит, разница в том, вот его мысли, субханаллах, а разница в том, говорит, что у богатых всегда есть излишек, то есть лишнее из того, что ему нужно. Вот они говорят, что им нужно в жизни, они употребляют, они пользуются этим. А то, что у них лишнее, они смотрят на это лишнее и радуются. Так ведь? То есть ему же вот он заработал там миллиард, так он же не потратит это. Вот он смотрит на счет свой там в приложении, да, Сбербанка там или швейцарского, там смотрит: о, у меня столько денег, он радуется. А если, говорит, мы захотим, тоже, говорит, придем, посмотрим на их излишки и тоже будем радоваться, говорит. Абу Хурейра говорит. А в чем тогда разница, говорит, если они же вот на 3 конях невозможно ездить, так ведь? Сразу.
На 5 кроватях, ну, не поспишь. На 4 квартирах сразу не поживешь. Все равно где-то на одной надо будет жить. Так ведь? Вот поэтому он говорит, они смотрят на лишнее и радуются. Так если мы захотим, тоже придем, посмотрим на их лишнее и порадуемся. Но в чем же, говорит, разница? А в том, что, говорит, вот за это лишнее они будут отвечать, а мы нет. А мы нет. Поэтому на дворцы величайших царей, там еще тех веков, да, мы сейчас там туристы ходят, как говорится, смотрят, восхищаются, а отвечать-то будут они за все лишнее. Поэтому, альхамдулилля, богатство всегда во благо, когда ты используешь это богатство, иншаллах, во благо. Следующий грех, за который будет человек нести наказание именно в судный день, это вероломство. Вероломство — это когда человек договаривается с кем-то о чем-то. Все, вот два мусульманина, неважно даже, это если мусульманин, не мусульманин даже, вот ты мусульманин, договорился, қол беріштің, все, ты должен нести ответственность перед этим договором. Да? Вот человек, который дает обещание, но не выполняет его. Вот это и называется вероломство. За это вероломство будет отдельное наказание и позор в судный день. Ну, об этом, иншаллах, в следующем джумма. Субханак Аллахумма бихамдик, шаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.